Так, всем привет! Хочу снять сегодня видео про моих голубей. Я бы снял, как они летают. Ну, вон, сильный ветер все уносит. Вон мои две павлинихи. О, Белка, ты тут. А, ты ж вчера гнездо себе сделала. Точно. Этот у меня, вот этот молодой, офигенно, чубатый будет. О, Сиза, ой, тетя Маша моя. О, гоняюсь за мамкой. У этого папка сел уже. Вот эта песочная голубка. Она жалко теперь не летает из-за того, что копчик ее в небе поймал. Я отбил. У нее там с крылом что-то. Вот эта пара тоже офигенных. Это бакинцы мои. Они летные. Они высоко-высоко летают и сальто делают. А вон рыжего папа. Вот, да, вот пусть сейчас лучше все вылетят у меня. О, бабочка! Смотрите, бабочка папой скоро будет. А он с Ой, с какой с павлинихой? У него это... Он сам спаровался. Сейчас скажу с кем. Это... Вот, с вот этой почтальонихой. Ой, короче, с почтарем. Что было ясней. И вон еще голуби. Ну, не... Вот все голуби у меня летали. Но у некоторых обычные проблемы с полетом. Вон у того серого, который я показывал, папа, вот у него слабость полета. Это очень жалко. И еще тут у кого-то. А, вон тот чубатый, ну у него полет уже более-менее стал. А вот этот просто растолстел в своем гнезде. Что-то у них яйца стали сильно большие. Вот эти статные, смешанные с Пакистан... Ой, вот эти ж статные должны были быть. А вылупились не статные, а как там их порода? Это... Сейчас. Николаевские. И что-то они такие мелкие стали. Вот почтальон как взлетит, его сразу услышишь и отметишь от всех. Еще вот бабочка хороший летун, это хороший, это... Ну, короче, у меня все хорошие летуны, кроме одной. Ну и кроме павлиних. Павлины для красоты. Вот это маленькая, белка Тедди. Вот это с тем, который в гнезде. Я вот, у меня самца не было, эти две самочки у меня. И я хочу, чтобы у меня вот это белое, а тот белорыжий. И чтобы они были все ну, павлинята белорыжие были. Он тут загулял. Ну, хочет самку, а вот это его сизая такая же. А это серым. А у него до сих пор нет, а он у меня сейчас скажу. Он мне с зимы. Ну, я всех люблю одинаково голубей. Я не очень люблю это. Говорят, ой, это моя хорошая голубка, это плохая, этого я люблю, это на забирай. Голуби хорошие в полете, и как сам к ним относишься. Вот я так и считаю. Ну вот, например, у меня вот чубатый раньше 10 минут летал, теперь час. А вот этот черно-белый, вот эта белая чубатая, теперь летают 3 часа ровно. Почтариха вообще по 5 летает. Вот этот стал летать час. Ну, он не так высоко летает, как вот эта сизая его голубка, жена. Ну, вот на этом все. Вот я им... Не, про голубей потом еще поговорим, как это... Погода будет чуть-чуть пониже, получше. Вот даю им клубнику, блин. Я ее не успел съесть, но она... Но потом мне стало интересно, будут ее есть мои голуби. Как оказалось, голуби ее не будут есть. Это была очень большая ошибка. Так что лучше это... Я ж тогда ее берег для них, а теперь лучше ее оставить. Вот я хочу вам еще
Вот я тебе хочу еще вам показать. Вот я еще держу карликовых кур. И хочу показать про них. Ну там цыплята. Сейчас. Где они? Ну, это индюшата. А, вон они. Вон, ну еще тут есть курица, но она вон на воле живет. А перелетает. Вот и все. Вот тут у меня курица сидит уже. Вот это. Вот тут тоже моя кучеряшка. Это ее такая кличка. Ну, я ей кличку даже такую дал, кучеряшку. Вот тут у меня курица, ну, намеревается сесть. А вон в той будке никто яйца не несет, потому что там эта курица с цыплятами. И она сама оттуда выгонит и сесть никому не даст. Ну, по ночам спят. Ну, на этом все. С вами был Макс. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Я на этом все рассказал. Когда погодка будет, вот. Я хотел еще Юре сказать. Вон у меня голуби некоторые. Когда я их гоняю, вот я вспомнил, что вам тебе хотел сказать. Когда я гоняю голубей, они вон на ту красную крышу. Но я туда становлюсь, машу удочкой. Вот у меня удочка есть. И белую тряпку. Но белую тряпку куда-то унесло. Вот обычная удочка у меня. Она старая была, поломанная. Я ее для них. И сходил в лес, сделал, ну, бревна поспиливал. Вот такая нормальная, фу, это. Ну, я не помню, как называется. И вот такая, вот такая нормальная крестовина. Вот тут я сейчас, если открою, но они летать не будут, они что будут? Ну, больше сидеть, а за ними будет надо приглядывать. Хотя я это сейчас сделаю, чтобы у меня копчики не били, ничего. Так. Сейчас. Вот. Но они сами залетят, когда им надо. Вот. Сейчас павлиниху хочу выгнать. Вот у меня вождь это вот этот сизо-рыжий. Потому что у него даже кличка полагающий адмирал. Сейчас все полетят. Нет, ты куда? Так, бабочка, ты сиди. Вот. Сиди. О, папка вышел. О, уже вылетели. О, адмирал полетел. Этот полетел. Я хочу, чтобы это почтариха полетела. Во. Во. Вот это я точно хочу. Вон, пусть все летят. Я их сейчас гонять не буду. Я их просто сейчас. Давай. Вот это моя самая была первая голубка. Давай, вот сейчас этого одного осталось. Сейчас вот этот один полетит. Вот так. Вот так. Ну все, больше у меня нет желающих. Все на яйцах остальные. Один папашка. Это. И вот, смотри, теперь отсюда. Вот крестовина. Они на ней все сидят. Все на крестовине. Блин, одна полетела. Ну, пофиг, ладно. Фу, барон! Фу! И вон они на крестовине, так все будут сидеть. И все. И никуда они не будут улетать. Вот это я тебе хотел показать. Ну, одна пара там. Я их сейчас не хочу гонять. Их унесет. Одна полетела. Ну, уже что будет. Ладно, на этом уже точно все. Я уже все сказал.